Я приехал из Японии. Я Чихару-сану из Японии. После того, как я написал в 1990-х годах докторскую диссертацию под руководством А.П. Смирнова, Анатолий Павлович Смирнов был мой прежний учитель, которому я очень много обязан. Когда Ярослав Крюшин сообщил мне 9 января, что А.П. Смирнов скончался, я сказал ему, что я хотел присутствовать на его похоронах. Но так как нужно по меньшей мере 3 или 4 дня, чтобы получить визу, очень, к сожалению, я не смог присутствовать. В современном авторитетном физическом обществе главенствует авторитетная квантовая физика, включающая все авторитетные современные разделы физики, математически ошибочно описанная аппаратом теории вероятности, теория квантовая механика, теория элементарных частиц и теория, особенно звездная теория элементарных частиц, теория относительности и единая теория, или великая единая теория, термодинамика, квантовая статистическая механика и так далее. Все они категорически отвергли классическую физику Ньютона как реликты давно ушедших дней, заменив их Текст. современной авторитетной квантовой физикой и теорией относительности. Однако физическое общество СССР обнаружило в оригинальном латинском труде Ньютона «Принципия математики» настоящий третий закон Ньютона, то есть динамический закон взаимодействия, сила F действия, умножена скорость V действия равно минус сила F противодействия умножена скорости V противодействия, что вызвало горячий диспут в рядах сообщества. А.П. Смирнов в своем выступлении сказал, что если учесть этот закон в классической физике Ньютона, то вся современная авторитетная физика будет сожжена дотла, ибо закон этот причинность приведет к великой победе новую классическую физику в борьбе с современной авторитетной квантовой физикой. Сам же принцип, то самое правило, которое А.П. Смирнов вывел путем индукции, есть динамический закон взаимодействия Ньютона. Так как современная физика вся изъедена самыми ухищренными ошибками и сама по себе составлена эклектически, то есть не структурирована, она представляет собой эксперименты и формулы, выведенные абсолютно бессистемно. В большинстве глав современной физики ученые приводят к противоречивым суждениям, так как объектом их суждений
выступают сами по себе противоречивые главы или разделы. В таких условиях составить хоть какую-нибудь последовательную критику представляется почти невозможным. Аксиоматический подход А.П. Смирнова, определивший динамический закон Ньютона как самую фундаментальную аксиому физики, стал первым в истории физики принципом, дающим возможность построить последовательную критику всей современной авторитетной физики, что можно считать невероятным. Кроме того, из открытия на основе аксиоматического подхода, в котором динамический закон взаимодействия Ньютона является одной из самых популярных аксиом, последовательно можно вывести множество экспериментальных формул, найденных в различных разделах авторитетной современной физики. В этих разделах, это второй, в этих разделах авторитетной современной физики такие формулы не имеют доказательств. Это означает появление новой, без противоречия физики, которая перекрывает все разделы современной физики. Причина, по которой А.П. Смирнов обращал внимание на экспериментальные результаты о магнитном монополе, это что они, в свою очередь, контролируют самые основные физические параметры: масса, время, пространственные расстояния и вторично температуру. В своей докторской диссертации Чхарсано под руководством А.П. Смирнова определил физическую модель левоскрученного геликоидального шнура эфира, левоскрученного геликоидального электрона, правоскрученного геликоидального шнура эфира и правоскрученного геликоидального позитрона, который А.П. Смирнов тогда дал самую высокую оценку. Извините. Нехорошо, видимо. Да. Как можно заметить в его формуле фазового перехода, эта формула, которая описывает 5 фаз: твердая, жидкая, газообразная, плазменная и эфирная. Под логарифмическим спиральным вихрем он наверняка подразумевал физическую модель взаимодействия между частицами и эфиром. Говоря о физических моделях, А.П. Смирнов упомянем заблуждение современной авторитетной термодинамики, квантовой механики, заключающееся в том, что они утверждают, что повышению температуры Присаживайтесь. соответствует увеличение.
так называемой термоскорости. Михаил Борисович, На самом там деле, местечко есть. Присаживайтесь. повышению температуры соответствует снижение линейной скорости и увеличение скорости вращения. Это недоразумение добавляет беспорядок в современную термодинамику, квантовую механику. В уравнении динамического взаимодействия Ньютона и в собственных уравнениях фазового перехода А.П. Смирнов показывал, что при повышении температуры линейная скорость снижается и скорость вращения, угловая скорость, в свою очередь, повышается. Таким образом, с помощью аксиомы Ньютона А.П. Смирнов доказал, что при повышении температуры линейная скорость снижается. На основе уравнения динамического взаимодействия Ньютона он утверждал, что причина повышения температуры поверхности тела при столкновении со светом происходит при скорости света равной 3 умножить на 10 в степени 8 метров по секунду, после чего снижается. Такое отношение между силой и скоростью, приведенное в аксиоме Ньютона, не существует в современных разделах авторитетной физики. Так как работа, это значит энергия, есть произведение силой и расстояние, на которое сила перемещает тело, то сила означает распространение энергии в каждой точке координат. Предложим, что левая часть уравнения описывает приходящий свет, скорость которого vd, а энергия fd, в действии, после того, как свет проходит через поверхность в внутренней части материала, скорость света замедлена до ВП противодействия. Из-за показателей преломления материала больше, чем на 1, и из-за того, что абсолютная величина ВД больше, чем абсолютная величина ВП, получаем, что абсолютная величина сила ФД меньше, чем абсолютная величина силы ФП, чтобы уравнение выполнялось. Это означает, что от стороны действия до стороны противодействия появляется антиэнтропийный процесс, то есть концентрацию энергии, заключил А.П. Смирнов. Он утверждал, что когда температура поверхности материала силой Fp большей величины линейная скорость Vp, абсолютная величина величины Vp, внутри материала снизится, что говорит о доказательстве ошибки основы термоскорости в авторитетной современной термодинамике и квантовой физике. Я Что? покажу вам. А он не крутит, да? Скажите. Если несколько.
Кирос, страницы крути, пожалуйста. Страницы Страница. передвигайте. Но это не включено. Что я говорю? Это то, что он Да. говорит. Там написано. Они- Ну-ка, мастер, давай-ка. Мастер по техническим. Нож надо. Нож. Заклеен. Открыть. О, сила разума. Я строил. Это большая шестерня. Спасибо. Спасибо. Большая шестерня. Это маленькая шестерня. Радиус 5. 1. И, например, я поставлю магнит. Пять соотношений радиуса 5,1. Это 5 вычислено 6 минус 1. Это n. Действует такую силу. Это s. Такую силу. Да? градусов. Это оборачивает 150 градусов. N, S. И так далее. Так далее. Вечный двигатель. Согласен? Согласен. Это S, тоже N. Слышно? Да? Я открыл, что если это... Саня, микрофон Окей. возьмите. Нет, вот вам дали. Это? Ну, это не Не работает? Нет, функционирует. Светится, туда надо говорить. Если- Ну, хорошо. Просто не слышно вас там далеко. Окей. А вот тот Это. не подключен, он вообще Не не подключен. знает. Ага. Он об вот этих красках говорит. Окей. Нужно класть четное число. 4, 6, 8, 10 и так далее. Не 3 или 5. Я открыл. Математически я открыл. Но А нет, это только математически. Саня, садитесь. Если вы реально реализуете такой прибор, сначала действительно оборачивает
Но сразу это не движет. Вы понимаете, почему? Регистрация внизу. Как называется этот концепт по-русски? Момент или импульс? Произведение силы и длины рукоятки. Момент силы. Момент. Ага. Момент силы. Эта рукоятка очень длинная. Поэтому это очень короткий. Поэтому неизбежно это сила, равная сила. Больше, чем... Нет, момент больше. Момент 5 раз больше, чем такой. Поэтому на основе авторитетной современной физики это должно двигать ускоренно. Правильно? Но это нет в реальности. Когда начнется оборачивать ньютоновский подлинный третий закон динамического взаимодействия, господствует. FD, VD минус FP, VP – это скорость, прямая скорость. Прямая скорость равно. Поэтому сила равна. И несмотря на механизм, который существует между двумя силами, этот закон господствует. И поэтому равная сила не двигается вперед. И это объяснить обязательства рачетную шестерню. Современная квантовая современная физика никак не может объяснить, теоретически объяснить, Ну, вот этот факт. Да? Рачет шестерня нуждается. Но этот закон Смирнова объяснит. Да, спасибо. Так, ну, что я могу сказать? Я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Сам. Анатолий Павлович. Сана выучил его. Так, Сана нам, помимо добрых слов, сказал еще главное, далеко не все, но главный результат Анатолия Павловича. Я не буду его воспроизводить, о нем все знают из предыдущих конгрессов. Значит, я просто благодарю Сана еще раз за его доклад, за то, что он выбрал себе в учителя русского мудрого человека, за то, что по его докладу мы еще раз вспомнили об Анатолии Павловиче. Спасибо большое, Сана.